А у нас снег идет. Ну и чё, Тарзан? Тебе скучно, что ли? Скучно. А где Узнайка? Узнай отцепился. Ох ты, ну-ка где он, посмотрим. Узнайка. Вот он бегает. Вот ему хорошо. Ах, ох ты, косолапенький наш. Да. А Тарзану тоже охота побегать. Они раздерутся, да ведь? Два кобеля подерутся. А мне кажется, дерутся. Они что-то схватились. Так... Два самца ведь. Ой, а этот бегает. Радуется. Ага, давай, давай, пушистый медвежонок. Ой, ой. А что ты там? Хочешь покопаться в снегу? Да вот тут цепочка должна быть. Надо ее забрать. Ну да. Он у нас каждый год, вот в Новый год, он у нас каждый год в Новый год отцепляется. Ну так он хитрый, умный уже стал. Рванет, и все. И цепь пополам. Ага. Тебе тоже хочется побегать? Ах ты. Ой, снег у нас валит. Новогодний снег. Ты лопату мне принеси эту маленькую железную. Хорошо, сейчас. Я не играю. Там у него что там, верхушка есть у него. Они точно играют, а я-то думала, будут драться. Чё, Знайка, пошел в чужую квартиру? Узнайка добрый, он не хочет даже драться. Ой. Тарзан, ты такой красивый. Мордочка твоя красивая. Не хочет с тобой драться, Тарзанка, да? Ай, узнай. Ой, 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 два друга. Ой, два друга. Все, побежал. Косолапый дружок. Ну, давай, побегай, побегай. Побегай, побегай, попрыгай. Чего, чего? Чего? Ну иди к Тарзану. Иди к Тарзану. Не хочешь? Но они даже и не дерутся. Вот удивительно даже. Давай, побегай. О, лазит ведь, лазит этот Узнай. Ему нравится. Отцепился, так бегает по сугробам. О, спрятался. Такие сугробы у нас большие уже. Все не было снега, а тут на тебе и нанесло. По скотному двору носится. Ну вот вам сколько. Сегодня мы им насыпали песочек сюда вот. Вот этих парней мы из сарая перевели в теплицу. А отсюда всех молодочек перевели в сарайку. Сначала было и петухов мы туда посадили, но такой они там шорох наводили, что корове это вообще не понравилось. Вот они даже... Куры от них убегают, там корова нервничает, пинается. И одну курочку даже стукнули, пришлось ее зарубить. И вот они теперь у меня здесь живут. 6 петушков здесь живут, а 2 петуха в сарае. И все вот эти петухи, все с прическами. Все симпатичные такие парни-то.
Вот этот серенький, вот этот вот красный с причесочкой. Вот этот вот серый, рыжий и белый без прически. И вот этот вот серенький без прически. 3 с прической, 3 без прически. Такие симпатичные парни-то. Ребята-то такие. Ну и вот главное, они здесь живут одни. Петухи-то и спокойные. Фу-фу-фу. Никого не обижают, не дерутся. А в сарае между собой дерутся. Кур гоняют. Прям беда. Вот у них тут и снег, и водичка вот тут в колесе мы наливаем им. Вот тут вот водичку они выпивают. Что не выпивают, конечно, выколачиваем, оставляем здесь. Пшеница, вот мешанка. Мекина. А, вам еще мекины принесли. Он не любит. Давай. Айдайте. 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 Ну-ка будут разгребать, нет? Айдайте. Они еще как грибут. Они что-то боятся. Вот мы вдвоем пришли, они боятся нас. Типа, айдайте. Да они сытые ведь. Вот они не хотят даже. Да, Видишь, вальяжно хоть. вчера Если ты- голодные, так они, ты знаешь, как налетают. Все равно им охота погрести. Ну не разгребай, они сами разгребут. Они сами разгребают, да? Ну, Высыпаются. им интересней самим. Ну, Ну что, корм убрать, что ли, отсюда? Или пусть останется на ночь-то? они сами разгребают. Воды я им налил. А кто их знает, может еще потюкают, походят еще где-то. Ну, ладно. На ночь-то, если и попозже, только зайти убрать. Да, если не сидят, надо убрать. Да, а то, Не нужно здесь оставлять. может, крыс О, появится о, тут. посмотри. Начинают. Ну, вот, видишь. Вот им вот в мекине-то сенной Ну, травки всякие, они семечки, какие-то семена. Это они это любят, гребутся. Ну ладно, давайте. выбирают. Гребитесь, едят. потом попозже придем, заберем у вас пшеницу отсюда, если не съедите. Уже вечер, вот убрались мы со скотиной. А у нас метель какая. Ой, какая метель. Все заметает. Все дороги перемело. Откапываемся. Вот прям все в темноте, в снегу все. В общем, в сарайку еще кота надо унести. Че? Муренка идет на охоту, в дозор, на мышь, на крысу. Он уже привык у нас. Каждый день на ночь идет это самое в сарайку. Ага, Охраняет, он любит. любит он, да. Вот, Муренка, пойдем в сарай? Пойдет он, На пойдет. крыс, пошли-ка, давай. Пойдем. Айда, Муренка. Ну-ка. Теперь у Ты его- Муренки здесь место есть. У него тут ящичек есть. Где у него ящик? А вот ящичек, он спит в ящичке. Ну вон какой там. же он тут охотник-то? Да, он охотничает. Вот смотри. Иди туда. Вот он там спит. И охраняет он здесь. Здесь его место, дозор. У нас А тут крысы висит. где бегают? А крыса бывает появилась вот. Внизу. Крыса, да. Она у курицы ест еду. Давайте курехи тоже. Это Вот мы им выносить надо, снег чтоб не мешал принесли бы. тоже здесь. Вот они у нас тут на наседлах вон сидят. Малышка, ты удивлена? Вот так вот. Конечно, удивлена. Ладно, давайте все, отдыхайте. Я ей кусочек хлеба дал, малышке. Ну правильно, мешанку съела. Нет, я так даю, с руки еще. А, Пускай. что, клюют и снег тоже, да? Да, надо и снег, и воду давать. И воду, и снег. Да. Ну ладно, Да, им они вот смотри, любят. много поклевали снега. Да. И тут вон ведерочка вон с водой у них. Не видно. Вон ведерочка с водой. Ну, Айда, Все, пошли мы. айда.